Доброго времени суток. Вы находитесь на канале Простая медицина. Меня зовут Угрюмов Вячеслав Евгеньевич. Сегодня мы с вами поговорим о двух заболеваниях, которые могут вызывать кашель. Это у нас трахеит и бронхит. Почему в этом видео мы разберем два заболевания? Потому что в принципе они схожи и по своей клинике, и по причинам возникновения. Поэтому сразу же в одно видео убьем двух зайцев. Итак, что такое трахеит и бронхит? Трахеит – это воспаление слизистой оболочки в области трахеи. Трахея у нас находится вот здесь вот, после голосовых связок. Здесь находятся голосовые связки, здесь находится трахея. Если воспаление локализуется вот в этой области, то у нас будет трахеит. Бронхит, в свою очередь, у нас идет уже непосредственно в легких, вот в этих вот древах, так называемых бронхах, где вот это вот, то есть она может локализоваться здесь, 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 соответственно, если воспаление слизистой находится в этих пределах, то, соответственно, у нас будет развиваться бронхит. Причины заболевания. Причины заболевания это вирусы и бактерии могут быть. Не забываем то, что вирусы и бактерии могут спускаться также и от ринита, от ларингита, от фарингита. То есть бактерии спускаются вниз и, соответственно, вызывают у нас трахеит, либо бронхит, в зависимости от того, где они начнут размножаться, где будет локализоваться воспаление. Поэтому я всегда говорю, чтобы обращались к врачу, чтобы конкретно это осложнение не пропустить. Общее переохлаждение может вызвать заболевание, потому что при общем переохлаждении снижается иммунный ответ организма, что способствует более благоприятному размножению вирусов и бактерий в слизистых оболочках. Не только в носу, в гортани, на голосовых связках, но и в трахее и, соответственно, в бронхах. Долгое термическое воздействие. Если долго дышать холодным воздухом, то можно, соответственно, подцепить ринит, фарингит, ларингит. И к тому же может нам подцепить также и трахеит, и бронхит, если очень долго дышать холодным либо горячим воздухом. Это у нас будет, можно сказать, термический ожог. Вместе ожога образуется воспаление, что вызывает у нас соответствующие последствия. Долгое химическое воздействие также может вызывать также и риниты, и фарингиты, и ларингиты, но и трахеиты. И бронхиты могут вызывать у нас долгое химическое воздействие. Это краска, хлорка, все что угодно. Химический ожог возникает, если долго дышать без специальных средств индивидуальной защиты. Этими средствами, соответственно, может провоцировать воспаление на стенках трахеи, либо на стенках бронхов. Вредные привычки, в частности курение, не только курение, но и токсикомания в виде ГСМ, либо клея, например, то есть могут вызывать бронхит, потому что это химическое воздействие своего рода, соответственно, тоже вызывает у нас бронхиты. Почему я выделил курение? Потому что это частая причина возникновения хронического обструктивного бронхита. Потому что из-за постоянного воздействия смолы никотина на легких, в бронхах, скажем так, либо и на трахее, и на стенках образуется у нас выделение мокрота, смола откладывается, и, соответственно, там идет постоянное химическое раздражение, и это вызывает бронхиты, хронические, обструктивные и все остальные. Это стоит помнить. Так, основные симптомы трахеита и бронхита: слабость и недомогание. Это может вызывать любым заболеванием, поэтому это будет присутствовать. Слабость, недомогание, так организм реагирует на заболевание. Лихорадка субфебрильная до 38,5 градусов обычно возникает, если воспаление небольшое. Если не запускать заболевание, то, соответственно, будет не такая высокая температура, с которой можно вполне справляться. Обязательно будет присутствовать кашель, потому что мокрота, которая выделяется в результате воспаления, будет считаться инородным телом в легких, и организм будет запускать защитную реакцию в виде кашля, чтобы эту мокроту из легких, из бронхов, либо из трахеи удалить.
соответственно, будет кашель. Обычно это сухой, переходящий во влажный. То есть первые 2-3 дня у вас будет сухой кашель, потому что мокрота еще вязкая, плохо отделяется. На 3-4 день, может даже раньше, в зависимости от иммунного ответа и от принятого лечения, соответственно, переходит во влажный. Мокрота начинает у нас отходить, и эту мокроту нужно откашливать. Что еще важно, стоит ее откашливать, сплевывать в какую-нибудь баночку, либо в емкость. Не нужно ее глотать в желудок. То есть мокроту нужно сплевывать, которая выходит у вас из легких, потому что это вирусы, бактерии, соответственно, их нужно удалять из организма. Боли в груди во время приступов кашля. Это будет присутствовать не только из-за того, что кашель приступообразный, очень долгий, мышцы начинают болеть, грудные мышцы начинают, скажем так, тоже болеть от усталости. Вот. Но и также слизистая раздражается, из-за этого у нас возникают боли. То есть боли в груди будут присутствовать. Особенно это у нас, скажем так, при трахеите. При трахее будем болеть в районе грудины, середины грудины во время приступов кашля. Когда они долгие, сухие, пока мокрота не удалится, могут быть, соответственно, боли в груди. Это нормально, не нужно путать это с инфарктами, либо еще с чем-нибудь. Во время приступов кашля, боли в груди, это у нас будет трахеит, либо бронхит. Также не отметаем еще и остеохондрозы. Поэтому это все будет. Итак, что же нужно делать, если у вас начался трахеит, либо бронхит? Постельный режим обязательно. Постельный режим, болеем дома, никого не заражаем, не разносим вирусы и бактерии. Соответственно, думаем не только о себе, но и об окружающих. Поэтому постельный режим, болеем дома. Щадящая диета, теплая мягкая пища, это будет всегда. То есть не нужно ничего острого, ничего горячего, ничего газированного, не надо этого делать, не нужно раздражать слизистую, чтобы у вас не только может все спуститься вниз, допустим, у вас был ринит, спустилась вниз, начался бронхит, например, да, но также может во время кашля подняться и наверх. И когда вы слизистую раздражаете острой пищей, соответственно, у вас могут бактерии из бронхов попасть на слизистую оболочку носа либо гортани, и, соответственно, у вас разовьется либо ринит, либо фарингит. Поэтому не нужно этого делать. Обязательно теплая и мягкая пища. Не раздражаем слизистую, организм и так ослаблен, иммунный ответ у нас начинается, поэтому не нужно еще усугублять ситуацию. Поэтому обязательно щадящая диета. Влажная уборка помещения тоже очень важна. Все бактерии, не усугубляем ситуацию, чтобы еще больше бактерий нацеплять, либо вирусов. Поэтому влажную уборку помещения проводим. Обязательно от пыли, потому что пыль это тоже своего рода химическое воздействие на воспаленные органы. Соответственно, также при ринитах и фарингитах все это делаем влажную уборку помещения. Увлажняем воздух в комнате, дышим влажным воздухом, чтобы у нас не сохло, не сушило, чтобы мокрота у нас, скажем так, отделялась, чтобы она быстрее увлажнялась, лучше отходила от стенок, лучше дышать влажным воздухом, не сухим, иначе сухость провоцирует еще большее воспаление и мокрота хуже отходит. Ингаляции через небулайзер физраствором. Это можно делать без назначения врача, но не забываем не более 4 раз в сутки, иначе у нас будет обратный эффект. То есть наоборот будет физраствор вызывать сухость. Поэтому дышим небулайзером до 4 раз, даже без назначения врача, с физраствором дышать можно, даже нужно. При лихорадке обязательно подчеркиваю розовой выше 38,5. Жаропонижающие принимаем. Как отличить розовую от бледной, рассказывал в своем первом видео. Ссылочка будет вверху. Смотрите первое видео. Там я все подробно разобрал, как бороться, как отличить, как с ней бороться. То есть принимаем жаропонижающие. Проходите, смотрите, интересуйтесь. Информация очень полезная, очень нужная. На основании всех этих предыдущих видео, которые я снимаю, соответственно, мы с вами все глубже и глубже углубляемся в медицину, чтобы знать, как, что делать в тех или иных ситуациях. Прошлые видео тоже нужно смотреть, чтобы понимать, о чем мы с вами разговариваем сейчас. Обязательно обратиться к участковому терапевту. Это обязательно обращаемся, чтобы не пропустить осложнения в виде пневмонии, в виде других заболеваний.
вот, не пропустить осложнения, чтобы не запустить заболевание, потому что только лечащий врач может вас контролировать, чтобы не пропустить осложнения, сделать обследование. Все это необходимо. Соответственно, наблюдаемся у участкового терапевта. Это обязательно. К тому же получаем больничный лист, чтобы болеть дома. Обязательно обращаемся к участковому терапевту. И немедикаментозная терапия после консультации со специалистом. То есть, почему после консультации с специалистом только он может, только врач-терапевт, специалист может понять, чем вы конкретно болеете. Либо это бронхит, либо трахеит, либо пневмония, либо это у вас ринит банальный, особенно у детей. Ребенок захлебывается соплями, ему не нужны никакие противокашлевые, эти муколитические препараты, либо же это бронхит, где нужно назначать муколитики, либо противокашлевые препараты при ларингите, например. Поэтому только после консультации с терапевтом он может определить, какое конкретно у вас заболевание после минимального обследования, осмотра и назначить вам адекватное лечение. Не занимайтесь самолечением, я это не приветствую. Я даю вам рекомендации, что можно делать без назначения участкового терапевта, чтобы облегчить свою жизнь. Чтобы не подхватить осложнения до назначения участкового терапевта, это можно выполнять, от этого вреда не будет, даже если вы будете здоровым это принимать. Все медикаменты, противовирусные, антибиотики, все это принимаете только по назначению участкового терапевта. Симптоматическое лечение, оно как бы больше регламентировано, скажем так, при том же самом рините, например, я говорил то, что можно принимать капли с ксилометазолином. Это симптоматическая терапия, ею можно пользоваться, скажем так, при остром рините. Поэтому в этом плане я конкретно обратился к конкретным препаратам. Здесь же какие конкретно препараты вам назначить, либо это противовирусные, либо антибиотики, либо противокашлевые, либо муколитические, либо отхаркивающие средства, это конкретно назначает участковый терапевт. Не нужно заниматься самолечением. Что нельзя делать при заболевании? Ингаляции горячим паром. Не первый раз уже об этом говорю. Не нужно усугублять ситуацию. Горячим паром можно обжечься, обжечь слизистую и усугубить ситуацию. Соответственно, горячим паром не дышим. Для этого у нас есть небулайзер. Как я уже говорил, дышим через небулайзер. И не оставлять без внимания. Обязательно обращаемся к узким специалистам, чтобы определить, из-за чего у вас возник кашель, чтобы назначить вам адекватное лечение, поэтому не оставляем без внимания, чтобы не пропустить осложнения. Это обязательно. Благодарю вас за внимание. Надеюсь, моя информация была вам полезна, поэтому делитесь этим видео со своими друзьями. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Всего доброго, до встречи.